мы должны быть командой я считаю что виноваты виноваты все мы выигрываем все вместе мы проигрываем все вместе поэтому не только не только тренерский штаб но конечно и футболисты виноваты в этом так что только только можно извиниться но извиниться как не на словах а делом и выиграть чемпионат. Тем паче, что сегодня сьогодні Шахтер сыграл ничего, це по нуду мотивацию. А, ну, конечно, мы знали, как сыграл Шахтер и понимали, что такими подарками нужно пользоваться, поэтому выходили с особым настроем и, повторюсь, и реабилитироваться за Александрию и плюс Шахтер потерял очки, отличный шанс оторваться, так что... Хорошо, что показали сегодня качественный хороший футбол, и я думаю, что болельщики, те, которые пришли, спасибо им сегодня было достаточное количество болельщиков, как мне показалось, и получили, наверное, удовольствие от нашего футбола. Каждая команда может преподнести сюрприз. Мы выходим на каждую игру как на последнюю. Чемпионство добывается не в играх, там, Шахтером да, а в каждой, в каждой отдельной игре. Так что у нас каждая игра, как, как будто мы играем шахтером, мы выходим, настраиваемся и пытаемся добыть тречка как как мы можем не высказывать да, поддержку если мы видим как как наш тренер тренерский штаб там, я не буду говорить да там только Станиславович или или Рауль видно что все все тренера которые работают все переживают и видно как они работают когда выходной приезжаешь на базу все тренера на базе там после игры сидят разбирают эти игры, поэтому видно, что они хотят, хотят побеждать и хотят расти как, как, как тренера. поэтому мы, мы всегда всегда вместе.